Більше ніж 700 дронів і ракет за одну ніч. Ворог масштабно атакував Україну. Повідомляють про прильоти. Луцьк на Волині головна мішень росіян. Зайнялись склади та гаражі. На Київщині постраждали люди. Вибухи лунали у Києві. Усі подробиці цього нічного терору просто зараз. Підпишіться на канал «Сій час» і рушаємо Росія в ніч на 9 липня здійснила масштабну комбіновану атаку по Україні. Усе почалося ще пізнього вечора, 8 липня, і тривало до близько 6 ранку, 9 липня, коли лише скасували повітряну тривогу по всій країні. За даними повітряних сил збройних сил України, противник атакував 740 одним засобом повітряного нападу. Зокрема, це були 728 ударних безпілотників типу шахет і дронів імітацій сім крилатих ракет типу «Х-101» та Іскандерка, шість аеробалістичних ракет типу Кинджал. Основним напрямком удару цього разу стала Волинь, а саме Луцьк. Станом на 8.30 ранку повітряна оборона знешкодила 718 засобів повітряного нападу. 303 – збиті вогневими засобами, ще 415 – локаційно втрачені. Проте зафіксовані влучання у чотирьох локаціях, а падіння уламків збитих ще у 14. Голова Волинської обласної військової адміністрації Іван Рудницький повідомив: цієї ночі наша область знову зазнала масованої атаки. Фактично, усе летіло на Луцьк. Загалом в повітряному просторі Воли. Ні перебували близько 50 ударних безпілотників та п'яти ракет. Наразі інформація про влучання уточнюється. За його словами, триває ліквідація пожеж на складських приміщеннях одного з підприємств Луцька та в гаражному кооперативі. І найголовніше, станом на зараз немає повідомлень щодо постраждалих чи загиблих, додав Рудницький. Мер Луцька Ігор Поліщук теж підтвердив масштаб ворожого удару. Маємо загоряння та пошкодження гаражів на території одного з гаражних кооперативів та пожежу на території одного з підприємств. Решта ушкоджень з'ясовується. За даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, пожежі ліквідовані, постраждалих немає. На місцях працювали понад 50 рятувальників, сапери, 11 одиниць техніки та інші служби. Вибухи лунали і у Києві. Мер Віталій Кличко писав: у столиці працюють сили протиповітряної оборони по ворожих безпілотниках. Ворожий безпілотник заходить на центр міста. Житомир також потрапив під масовану атаку. Голова Житомирської обласної військової адміністрації Віталій Бунечко заявив. Сьогодні під час масованої ворожої атаки на Житомирщині зазнали пошкоджень виробничі приміщення столярного цеху та господарські будівлі. Також пошкоджені скління вікон двох багатоповерхових житлових будинків. Одна із пожеж ліквідована, друга наразі локалізована. Триває її ліквідація. На щастя, за попередніми даними, ніхто не постраждав. У Броварському районі на Київщині через атаку окупантів постраждали двоє людей. Також тут ліквідована пожежа Палет на одному з підприємств. Водночас у Трибухові на Київщині спалахнула велика пожежа через уламки безпілотника, які впали на одне з підприємств. Мер броварів Ігор Сапошко уточнив: за даними Державної служби України з надзвичайних ситуацій, без потерпілих. На тлі масованих ударів Росії по Україні Польща привела свої сили протиповітряної оборони та авіацію у повну бойову готовність. Це повідомило оперативне командування Збройних сил Польщі. Друзі, як минула ваша доба, напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску. От телеграм каналі пишуть про те, що Російська Федерація ймовірно там здійснює передислокацію ту 95 п'ятих або це проводиться масштабні тренування. Чи можна констатувати, що це є підготовкою до удару? Знову ж таки, комбінованого. Ну, у россиян есть две сейчас проблемы. Во-первых, они рассредотачивают свои тушки, то есть она действительно есть. Это может быть подготовка именно, не подготовка, а именно рассредоточение. С точки зрения военной очень правильно и грамотно, если постоянно передвигать самолеты по аэродромам, есть возможность уйти от повторной паутины. Это раз. А второе, это может быть однозначно подготовка к удару, допустим. Пусть не масштабной, средней атаки, а уже последние несколько дней э, видно, что уменьшилось количество дронов, значит, они их собирают. То есть россияне 150-200 дронов в сутки могут э, собрать крупноузловой сборкой на своих э, как минимум двух заводах в, Ижев, в Ижевске на данный момент и э, в, в, том же, э, в той же Алабуке китайские, китайских деталей. Уже Главное управление разведки это подтвердило, там больше половины китайских деталей, а значит китайские заводы, они там могут делать в принципе до бесконечности. Они поставляют и количество российских дронов сейчас на складах, которые складируются, ну, оно уже где-то ближе к полутысячи уже подошло. То есть, если производят 150-200, отправляют 50-70-100, значит, от 50 до 100 складируют. То есть, готовятся к определенной атаке. Мы как-то с вами говорили, такого рода атаки могут повторяться раз в неделю. И неделя, в принципе, это срок для подготовки целеуказания в определенного маршрутизирования ракет в том числе, крылатых, крылатых само собой, и калибров, и российских ХА-101, ХА-555, которые не запускают с тушек. Потому это может быть и подготовка, в том числе, к очередной атаке среднего уровня. Примерно 3-4 десятка ракет и полтысячи дронов. Они уже, в принципе, Эту, эту тему наладили, то есть это видно, что у них уже определенная системность, причем дроны летят, называется, куда попало, а для того, чтобы перегрузить нашу систему ПВО, в это время проходят ракеты, баллистические, и крылатые, в зависимости от на, на, наличия или э, целеуказания как такового. Поэтому надо быть готовым, надо отслеживать все эти механизмы, связанные с передвижением. Ну, у нас сейчас э, система оповещения работает неплохо, за несколько часов до Возможного пуска російських крилатих ракет ми об этом знаємо тому, будь ласка, друзі, реагуйте на сигнали повітряної тривоги та дбайте про своє життя та здоров'я. Трамп заявив, що відновлюється допомога Україні. Крім того, відомо, що збереться Рада національної безпеки та оборони та США. Вони там обговорюватимуть всі ці моменти. Паралельно пишеться про те, що, начебто, Трамп пообіцяв дати нам лише 10 ракет перекуплювачів для Петрі. От, звичайно, і за це ми вдячні. Але тим не менше, це ж не та кількість, яку нам обіцяли навіть. І е, Трамп говорить про зброю саме для оборони, а не наступально. то, что Роман Григорьевич, тут, на что мы можем разраховывать? Я кстати вот из заяв. Это, повторяется заезженная пластинка та же Байденовская некоторых европейских политиков. Вот мы что-то дадим, не на не наступательное, оборонительное, ну и так далее и тому подобное. То есть начали ерзать на одном месте. Это раз, второе, ну просматривается явно просматривается механизм такой сволочной, я бы так сказал. Извините за мой французский сволочной механизм сначала ухудшить состояние, потом вернуть -то к, тому, которое оно было, и быть в шоколаде, называется. Лепить из себя великого победуна или, по крайней мере, участника каких-то процессов. То есть они сначала остановили то, что к нам и так шло, остановили, перекрыли крантик, а теперь вроде как чуть-чуть начинают откручивать и пытаются лавры какого-то победителя или, по крайней мере, участника процесса на себя примерить. Ну, мы же это не, первый год замужем. Ну, знаем же, что это такое. Такой сволочизм, я бы так сказал. Пусть жестко, ну нас иногда слушают э, те же американские аналитики. Пусть передают наверх, как это, кажется, как это смотрится с нашей стороны. Никакой это для нас не манна с небес. То есть это и так должно было, и так должно было заходить. Та еще прошлогодная помощь американская, которую Конгресс выделил. А сейчас Трамп пытается поучаствовать в этом процессе. Нам намного важнее европейское участие в этом смысле. Причем непосредственно европейская поддержка европейским вооружением. Плюс отношения Европы с Соединенными Штатами. Там вот этого сволочизма не будет. Потому что у Европы будут конкретные товарно-денежные отношения. Заплатили, заберите, называется. Другого варианта, нам самый оптимальный именно вот такой вариант. То есть и на него надо переходить. Почему? Потому что но американские средства поражения на данный момент в Европе, они будут в ближайшее время изгоями. Потому что вот так как Трамп будет дергать, он же может дергать и все остальные позиции. И для нас это не, по крайней мере, не камильфо. Ну и тем более для европейцев. Они же не могут рассчитывать на американское вооружение. Здесь надо вооружаться самой Европе. А уже исходя из возможностей, исходя из возможностей европейских, надо планировать оборонительные наступательные операции. Потому ждем решения по, по некоторым европейским вопросам. Ну а если будут, будет возможность у Европы увеличить закупки американского вооружения, ну, мы уж не будем против в этом смысле. Только здесь, здесь Трамп, здесь Европа будет, та же Германия, которая будет покупать, допустим, американские ракеты за свои деньги или там за деньги россиян, которые заморожены, нам поставлять. Это Трамп тут, тут при чем? Там є час компанії, які виробляють це вооруження. Ні, будуть во первых производить, заробляти, поставляти тут на тогда в такому випадку треба, дякую, говорити європейцям у Кремлі. Відреагували на це рішення і сказали. Пісков сказав про те, що все це буде суперечити мирним зусиллям. Чи можна говорити, що це такий шантаж з боку РФ відносно адміністрації Трампа і самого Трампа? Это какой-то шантаж, это риторика простая, которую сейчас россияне используют для того, чтобы остановить и не дать возможности поставки нам вооружений. Все действия россиян, связанные с так называемыми мирными инициативами, они как раз на это только и завязаны. Не дать возможности поставлять нам вооружение. Американское, европейское, производить самим, рассказывая о эскалации. А в это время россияне вдоль всей линии фронта усилили давление. То есть э, такое ну, старосортное, мелкопробное ИПСО российское. Если кто-то на него не ведется, ну это их проблемы в конце концов. Мы же уже россиян знаем, как облупить. Так, Роман Григоровичу, давайте також тепер повернемося до таких подій, знову ж таки, які відбулися на території Російської Федерації. Відомо, що новий російський дрон звалився у Татарстані. Наразі буду демонструвати, як саме все це відбувалося. Ось ми бачимо: повідомляється, що російський безпілотний кальтай Аїр розбився в Казані під час випробувального польоту. Так, і ми бачимо, що він впав так на житлові будинки. Повідомляли, що цей дрон здатний виконувати завдання розвідки та ударів на відстані до 10 тисяч кілометрів і залишатися у повітрі понад 24 години. Ну, ми бачимо, як це це відбулося. Це про що свідчить? Про те, що вони на швидку рупу намагаються все це, якби там е винаходити, так, і таким чином відбувається те, що відбувається. Ну, первое, Казань. Дело в том, что в Казани находится один из самых больших российских авиазаводов. Они, кстати, в свое время на, на казанском заводе производили те же Ту-160, то есть самые большие статистические бомберы. Сейчас уже на этой Казани полностью не, не производят, но, во-первых, ремонтируют Ту-160, плюс некоторые остовые старых еще советских склепок пытаются в режиме «Авроры» разобрать старые самолеты Ту-160, собрать вроде бы как новые, хотя это же восстановленные так называемые. Так вот, на базе этого казанского завода производятся некоторые дроны-беспилотники, дальние, стратегические так называемые. Это та парадигма, о которой мы с вами несколько лет говорили, напомню ее. Впереди эра беспилотной авиации беспилотной авиации разного уровня, истребительной авиации, платформ для пуска ракет и тяжелых бомбардировщиков в том числе. Смысл гонять, допустим, ну, грубо тот же Б-2, э, э, десят, десятки тысяч километров, э, когда летчикам надо еще в туалет сходить за 40 часов. Если ту же самую операцию, ту же самую операцию по сбросу авиационной бомбы, по выходу в точку определенную, сбросу авиационной бомбы или пуску Ракет стратегических за тысячи километров до цели может выполнить, в принципе, и беспилотный тяжелый э, аппарат. То есть тяжелый беспилотник, так называемый. Вот россияне пытаются его намастырить, поставить на крыло. У нас он уже, кстати, стоит. Э, неплохой беспилотник э, с нашим участием, причем даже два уже. Потому что есть один беспилотник э, проекта МИУС, Кизелельма, который летает есть Акинчи, который летает с нашими двигателями, и Акинчи, и это там наши двигатели, наши совместные с производства, так это как раз вот и есть эти дроны, беспилотники, пусть не тяжелые, средние уровни, тот же, тот, же, та же проекта МИУС, она поднимает воздух до полутора тонн весом, то есть это несколько ракет, несколько авиационных бомб, и может выполнять задачи в принципе десятки часов, вися в воздухе. Там неплохой двигатель АИ-25 ТЛТ, они взяли у нас э, хороший движок на эту э, на Кизилельму. Я просто летал на этом двигателе, он стоит на L39. Отличнейший двигатель, свисток с одной стороны, но с другой стороны может часами работать, десятками часов работать э, практически без э, проблем. Э, то есть э, вот в таком режиме мы уже это делаем, просто масштабировать это производство, то есть у нас уже есть толками, уже есть серийное практически производство этих, тяжел... этих беспилотников, можно сказать, среднего уровня бомбардировщиков, или они могут выполнять задачи, в том числе и разведки. Россияне только пытаются поставить на крыло. Оно у них что-то с крылом проблемы или с со Мы же видим, они даже далеко от Казани не отлетают.